Привет, с вами PGI. Сегодня хотел бы показать такой простой механизм. Я его назвал активатор блок. То есть блок активатор работает как рычаг. Так, вот, мы нажимаем на блок, у нас поршень выдвигается. Вот. Теперь мы обратно нажимаем на блок, поршень задвигается. Как же это все работает? И давайте приступим к постройке. О, вообще рядом. Э, можно два блока. Вот, мы ставим четыре любых блока, у которого есть сочетание со ступеньками. Вот, теперь мы тут ставим э, вот такую вот рамочку, оставляем всего лишь два свободного места. Далее, берем, ставим вот тут одну ступеньку, вот таким вот образом повернутую в ту сторону, ну или в ту, неважно. И добавляем вот тут вот одну ступеньку, чтобы с этой стороны не было видно ничего. Так, далее, <coughs> мы берем, э, добавляем один блок перед этой ступенькой, которая э, заугленная. Э, ставим один рычаг, далее, над рычагом ставим блок. Добавляем над рычагом еще один, ну, на блоке, на котором стоит рычаг, один кусочек редстоуна. Далее добавляем вот тут а, то, что мы хотим активировать. А, вот в моем случае это будет поршень. Итак, что остается сделать, это навести на то место, где у нас не выделяется блок, вот тут выделяется, то есть, мы нажали, ничего не происходит. А вот тут, если навести, где блок не выделяется, мы нажимаем на него, у нас выдвигается поршень. При повторном нажатии он а, возвращается в исходное положение. Ну вот, э, в общем, схема моя полностью. То есть я это нашел случайным образом, когда я открыл сундук за ступенькой и повернутой ступенькой. Вот так вот как-то получилось. Ну вот, э, всем спасибо за внимание. Можете подписаться на канал, поставить лайк, позвать друзей, добавить в избранное. А с вами был PGZ. Всем спасибо, всем пока.